Я до сих пор не могу спать с открытыми шторами. Это случилось летом, когда я спал у окна. Около 2 ночи тихий стук в стекло. Не громко, просто тук-тук, будто кто-то ногтем постучал. Я выглянул. Никого, только двор, качели, луна. Сел обратно, накрылся одеялом. И снова тук-тук. На этот раз ближе, прямо возле моего лица. Я осторожно приподнял штору и увидел пальцы. Бледные, длинные, прижатые к стеклу изнутри. Изнутри. Я отскочил, включил свет. Окно было заперто, но на стекле остались следы ладоней, и внутри, на подоконнике, лежал кусочек грязной земли.